Щелевой напольный микроплинтус выполнен из алюминия. Обратите внимание, что в нашем случае у плинтуса нет никакой отбортовки, которая находит на стену. Вот эта часть упирается у нас в стену, вот эта часть закрывает напольное покрытие. Крепится плинтус при помощи таких распорных крепежных элементов, вставляется в специальный паз плинтуса, задвигается, затем кладется, шпателем раздвигается и, соответственно, защелкивается в наше напольное покрытие. Минусы данного плинтуса то, что нет отбортовки на стену, соответственно, при мытье стена может пачкаться, это надо учитывать. Также плохое довольно прилегание к полу. Плинтус никак не клеится, никуда не крепится, то есть вот тут он есть небольшое неприлегание, то есть как плавающим способом лежит кварцвинил или ламинат, также будет и оттопыриваться немножко плинтус, туда может попадать пыль. Обратите внимание, что наружные углы нужно запиливать аккуратно, желательно их приклеить. Вот такие Т-образные порожки мы всегда ставим на примыкании наших напольных покрытий. Советуем вам всегда.